Дорогие друзья, буквально через две минутки мы начинаем химическое шоу. Единственное в мире. У тебя есть возможность поступить в фриттех, и у тебя есть возможность провести пять студенческих лет, как сказала Лера, легко и просто. Я с детства цикавлюсь химией, и мы не больше рассказывает моя тетка, которая работает на заводе с скла. скла. І тому я прийшла на день відкритих дверей. Так як я ще учусь в школі, я давно планувала сюди поступати, і так совпало, що мої друзі вчаться в цьому університеті і їм дуже подобається. Мені подобається хімія, тому я вирішила поступати на спеціальність хімічні технології переробки полімерних та композиційних матеріалів. Вот такие вот чудеса вы продемонстрировать всем желающим, если поступите в химико технологический университет. Давайте еще поаплодируем! <звы> Искры и пепел, и это весом. Это настоящий вулкан на расстоянии вытянутого руки. Все это становится с помощью волшебной науки, имя которой химия. я очень хочу связать свою жизнь именно с химией. И исходя из этого я узнала про такую специальность, как пищевые добавки. И это очень заинтересовало меня, потому что это и то, чем я хочу заниматься. И на сегодняшний день это очень перспективная и актуальная профессия. Я решила вступить до химико университету на факультет химической технологии скла, потому что я считаю, что эта профессия актуальна в обществе, и химия – это будущее. Меня заинтересовал факультет биотехнологии, потому что биотехнологии это то, что в скором времени будет довольно важно для не только нашей страны, но и в принципе мира в целом. Биотехнологии это начиная от выпечки хлеба, заканчивая э, ДНК конструкциями. С этой профессией я уверен в своем беззаботном будущем. Я хочу иметь высокую заработную плату, тому я надеюсь, что эта специальность в будущем мне поможет. различные новые технологии э, показывают нам на телепроектах телепередачах все это дорогие друзья химия и все это возможно ваша спеціалізація. відомо що український державний хіміко технологічний університет дає якісну світу але не тільки він також дає вам можливості. Які це можливості? Окрім освіти, яку ви отримаєте, ви можете, наприклад, на одному з курсів поз'являти участь у програмі обміну студентами, просто поїхати за кордон. Ви можете а, зайнятися тим справою, яку ви вважаєте найбільш перспективною. Наприклад, вам цікава наука, ви на в середніх курсах університету починаєте Я займатися наукою і вас запрошують на конференції. Після цього ви стаєте вченим. Інший варіант. Ви на якомусь курсі університету ближче до кінця розумієте, що насправді ви в душі артист. Нічого страшного. Ви можете, прийнявши участь у багатьох концертах, які проходять в нашому університеті, отримати значний досвід в області художньої майстерності. І після цього піти в шоу-бізнес. Таким чином ми даємо вам можливості, якими ви можете скористуватися. Так як зараз на ваших глазах вода, яка, як правило, використовується для тушення пожеж, наоборот, вас планіє вічество. Мне очень понравилось шоу. Мне очень сподобался день открытых дверей. Нам а. очень понравилось, шоу просто шикарное. Да, мы еще такого никогда не видели. Хотя учимся в химико-технологическом университете и можем сами такое делать. Мы решили поступать в химико-технологический университет. Уважаемые абитуриенты, мы приглашаем вас поступать к нам в университет. Мы обязательно вам поможем. Поможем на стадии подготовки. Мы приглашаем вас на подготовительные курсы, При прохождении которых вы получите еще и дополнительные баллы к вашему рейтингу. Приглашаем вас на наши дни открытых дверей, где вы сможете увидеть яркое химическое шоу, где будет проходить выставка факультетов и плюс попробовать свои силы в пробном ЗНО и в пробном тестировании. А также, когда вы определитесь со своим выбором, приходите к нам. Мы поможем вам выработать персональную стратегию поступления к нам в университет и вообще поступления на бюджет у нас летом будет работать бесплатный консультационный центр, где мы сможем помочь вам подать электронные заявления, зарегистрировать ваши электронные кабинеты. У нас с вами вместе все обязательно получится, и вы станете студентом нашего университета. Приходите к нам, мы обязательно вам поможем.